Just look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. This is not a movie you came to meet with the King of Kings. Listen to the man behind the voice. Listen to the man behind the voice. Listen to the man behind the voice. Jesus, you are lifted higher. Above our anxiety, Father. Above our needs. Above our disappointment, above our cares, above our desire. We have come to lift you higher this morning. We have come to lift you higher this morning. Above the question we are asking ourselves, is Jesus still alive? Is Jesus still in my boat? I've come to lift you higher this morning. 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 I lift you above my disappointment, Father. I lift you above my worries. I lift you above the question I'm asking. I lift you above the no. I lift you above those worries. I lift you above those needs. I know that if Jesus is in my boat, I am the majority. I am the majority. I am the majority. I've come to live the name that can save higher. I've come to live the one who can turn things around higher. I've come to live the one who can open the door higher. I've come to live the one who has the key of David higher. I've come to live the one who can restore higher. You are the one that can lift higher. You are the one who can make a way. You are the lifter of men. There's no other God. There's no other hope. I've searched around the world. I've seen no one. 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 No one can love you as you love. No one can help you as you help. No one can make a way as you make a way. No one can comfort you as you comfort. Father, I've come to lift you again on higher. I've come to magnify your name. I've come to give you praise. I've come to give you glory. I've come to honor you. Oluwatobi, the God who is powerful. El Tobi is your name. El Tobi, El Tobi, El Tobi, El Tobi, El Tobi. We bow before your throne. We lay your crown this morning. We lift you higher. We lift you higher. We lift you higher. We lift you higher. Waymaker, waymaker. Be lifted higher. Over our nation be lifted. Over our country be lifted. Over our government be lifted. Father, we are grateful. And now in your presence is more than 10,000 another way. We are grateful to be in your presence. We are grateful for your presence this morning. Grateful for what you are doing. Grateful for what you've done. For what you propose to do. My heart is full of thanksgiving. My mouth is full of gratitude. Every day when I see a breaking of the day, I'm grateful, Father. I'm grateful. I'm grateful. I'm grateful. I'm grateful. I'm grateful. I am grateful. I am grateful. I am grateful. I am so grateful for what you are doing, Father.
Lord, I'm grateful. My heart is full of gratitude. I will not keep quiet in the midst of the breaking. I will not keep quiet. I will praise you with cymbals. I will praise you with thanksgiving. I will praise you with noise. I will make a joyful noise unto the King of Kings. My heart is grateful. My mouth is full of thanksgiving because you love me. You love me because I'm chosen, because I'm protected, because I'm blessed. Father, I say thank you. In Jesus' mighty name we worship. Amen. You may be seated this morning, please. Amen. Аминь. This morning, Pastor Этим утром пастор, has asked me to speak on the topic of Job prays for his friend. он спросил, чтобы я говорила о том, как Иов молился за своих друзей. Let us bow our head in a Давайте moment of склоним prayer. головы и помолимся. Father, we thank you. Отец, We thank спасибо. you for your goodness. Мы благодарим Тебя We за thank Твою you for your доброту. mercy. Спасибо за милость. We thank you for your faithfulness. Спасибо за верность. I call you a faithful God. Ты верный Бог. I call you faithful Ты верный. because I've seen your faithfulness. Потому что я видела I've Твою tested верность. your faithfulness. Я испытывала Твою I'm the верность. product of your faithfulness. Я знаю, что Ты верный. Father, we have come again this morning to learn at your feet. Мы снова пришли, чтобы изучать у Твоих ног. I hide myself behind the cross. Я спрячусь перед крестом. May I not be a symbol making useless noise. Пусть я не буду голосом впустую. May the Holy Spirit speak to me this morning in the Пусть name Дух of Святой Jesus. говорит мне этим утром. I pray for the people who are going to listen this Я morning. молюсь за тех, кто слушает. May they not listen to me. May they listen to the voice behind me. Пусть они не слушают меня, а голос, который говорит. I pray that the heart will be filled with faith. Я молюсь, чтобы сердце было наполнено верой, And let the word and the faith bear fruit to your glory in the name of Jesus. и чтобы слово привело больше плодов. I cover this arena with the blood of Jesus. Я покрываю его кровью Иисуса. This place is a no-go area for power of darkness in the name of Jesus. Это место не для зла. Thank you for hearing and answering our prayer. Спасибо, что ты слышишь наши молитвы. In Jesus' mighty name Во we имя pray. Иисуса мы молимся. I'll be teaching this morning, so I'll be going slowly. Я буду учить этим утром, поэтому медленно. Job prayed for his friend. Иов молился за друзей. Job 42 verse 10. Job Иов 42 verse 10. 42:10. Scripture says, and the Lord restored Job's losses when he prayed for his friend. Indeed, God gave Job twice more than before. And the Lord restored Job's losses when he prayed for his friend. Indeed, God gave Job twice more than before. I've been asked this morning to start sharing on intercession, and with the Я хочу permission поделиться о ходатайстве of the pastor, и в соглашении пастора. I will give us some foundation today. Я дам фундамент. And by the grace of God, next week we'll really enter into the topic of intercession. И по благодати Божьей мы войдем в ходатайство. This month has been declared our month of double grace. Это месяц двойной благодати. And Pastor has been said that the Holy Spirit asked us to do three things. И пастор говорил, что Бог спрашивает нас делать три вещи. Trusting in the Lord, Доверять Бога, have a life of thanksgiving, благодарить Бога and praying for God. и молиться за других. Praying for others, sorry. И молиться за других. Trusting in the Lord. Доверять Богу. Proverbs 3 verse, I don't know what Bible passage Pastor used last time. It was Proverbs 3. The Spirit is one. Proverbs 3. Trust in the Lord with your own understanding. Не доверяйте Богу With your своим whole heart, умом. don't lay on your own understanding. Не думать своим умом. And I will say that another level of trusting in the Lord, another level of trusting in Другой God уровень доверия Богу. is to have God as your only option. Это иметь Бога как единственный вариант. You cannot say that you trust in God if you have the other option. Вы не можете сказать, что вы доверяете Богу, если у вас есть другие варианты. And some of us have not yet trusted in God. Тогда вы не доверяете Богу. Some of us are not yet trusting in God. Некоторые из нас еще не We доверяют still Богу. have variant A, B, C. У If нас God есть fails me, вариант А, Б, В. if God fails me, I have the option B, option C. Если А не получится, то есть другой вариант или другой. This month, in trusting in God, Это месяц доверия Богу. I will encourage you to burn bridges.
будем ломать. I will encourage you to burn the bridges. Я приглашаю, чтобы сломать мосты. Burning bridges is an expression that Napoleon, how many know Napoleon? Napoleon wanted to Наполеона? conquer the whole world. Наполеон, он хотел над всем миром владеть. So when he was going with his army somewhere to conquer, Когда он куда-то с армией шел, as soon as they arrived there, как они туда дошли, if there was a bridge that could take them back safely, если был мост, который мог их or a обратно road, взять, или дорога, they will burn that bridge. то они этот мост сгорал. So the soldier had only one option: Поэтому солдату был только to win the один battle вариант: or to die. выиграть битву или умереть. So this morning, И этим утром I want you to go higher. я хочу, чтобы вы You поднялись say you выше. trust in the Lord, Вы говорите, вы доверяете Богу, but you still have some bridges. но у вас есть еще You какие-то still have мосты, some options. есть какие-то варианты. Some of us are supposed to burn those Некоторые из bridges, нас должны burn those options. уничтожить эти мосты. If you trust in God, Если вы let God be доверяете your Богу, only option. пусть Бог Amen. будет единственным вариантом. Do Аминь. thanksgiving. Благодарение Thanksgiving is God food. — это пища для Бога. And 3, praying for others. Третье — молитва для других. So I'm going to start this morning with the foundation of prayer. Я начну с основанием молитвы. What is prayer? Что это молитва? What is prayer? Что это молитва? Prayer simply means to talk to God, Молитва — это просто общение с Богом, to communicate with God, чтобы общаться с Богом, to fellowship with God. общаться с Богом. Genesis 3:8. Бытие 3:8. Genesis 3 chapter 8. Are we going to be putting a Бытие Bible 3 verse? If глава, not, I'm going to 8 стих. read. And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of garden. И услышали голос Господа Бога, ходящего в раю во время прохлады дня. И There was- скрылся Адам и жена его от лица Господа Бога между деревьями рая. This is Eden. Это в раю. This is our grandparent. Это наши дедушка, бабушка. Prayer did not start with somebody, some other people's. Prayer started with them. Молитва началась с них. God was coming every day Бог пришел каждый день, at a certain time в какое-то время, to come in with them, чтобы общаться с to ними, fellowship with them. чтобы говорить с ними. That was before the fall of man. Это было перед упадом человека. So every time we think about prayer, Каждый раз, когда мы думаем о молитве, we first have to think about talking to God, сначала нужно думать об communing общении with с Богом, God, fellowship with God. общаться с Богом. Have you ever asked yourself why God? No, I'm going to ask you a question this morning. But why Adam and Eve were praying before they sinned? Почему Адам и Ева, они молились перед грехом? They were communing with God. Они общались They were с Богом, fellowship with God. у них было общение They с did not Богом. have any needs. У них было, They did not у них have any не было challenge. никаких They did нужд, not have any никаких problem. трудностей, They никаких were in проблем. Eden. Они Everything были was в саду. perfect. Все было идеально. That means that prayer is not Это значит, что молитва only to come and ask for things. — это не просто прийти и спрашивать о вещи. You don't just take prayer as a place where, Father, I want, this one has happened, this one did not happen. Вы не просто приходите и говорите: Бог, это не случилось, это хочу. The primary purpose of prayer is what? Fellowship, koinonia, communion. А самое первое в молитве — это койнония, это общение. с Where I Богом. come, I look on God. Я прихожу, я смотрю, я вижу лицо Божие. I tell Him I love you. Я говорю: я люблю тебя, I want to know you more. хочу тебя больше знать. I exchange with Him. И обмена идет с ним. 2 Corinthians 3:18. 2 Коринфянам 3:18. 2 Corinthians 3:18. 2 Коринфянам 3:18. But we all, Мы же все with unveiled face, открытым лицом, beholding as in the mirror как в зеркале, the glory of the Lord, взирая на has славу been Господню, transformed into the same image from glory to glory, just by the Spirit of the Lord. преображаемся в тот же образ от славы в славу, как от Господня Духа. The more I stay in the place of prayer, Чем больше мы остаемся the в more месте I молитвы, communicate with God. чем больше мы общаемся с Богом, I'm not complaining, я не I'm ною, not grumbling, я не I'm changed ною, но я into the изменяюсь, image of преображаюсь в образ Божий. I'm strengthening Я
усиливаю. I'm encouraged. Я ободрен. I'm encouraged. Я ободрен. Prayer is also the place where we can cast our burden upon the Lord. Молитва — это тоже место, где мы можем воздать наш Remember, I like saying that God is a responsible Father. Бог, Он ответственный Отец. As a good Father, He knows our need. Как добрый Отец, Он знает наши нужды. Scripture says that even that before we speak, He has answered. Написано, что прежде чем мы сказали, Он So уже ответил. why I'm communicating with God, Как я общаюсь с why Богом, I'm loving God, как я люблю Бога, He Himself is starting remembering me about my cares. то Он сам напоминает о заботах. 1 Peter 5:7 says, 1 Петра 5. cast your care upon Him, for His care for you. Все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о вас. And one of the signs that, for me, I don't know about you, Для меня, and I не think знаю, that it's как для supposed to be like that for Но everybody, я думаю, для всех должно так быть. to know that you have really communicated with God, Знать, что вы действительно поговорили с Богом, that you have been in communion. чтобы вы были в общении с Богом. After prayer, После молитвы your expression must change. вы должны измениться. You cannot go into prayer with burden and come back cast down. Вы не сможете войти вместо молитвы с грузом и выйти тоже грузным. It's like you are saying that somebody is asking you, you are carrying a load, Как будто вы держите бумажку, baggage. там багаж. And somebody say, please, let me help you to carry that load. Enter in my car. И кто-то говорит, пожалуйста, я помогу вам, войдите в машину. You enter in the car, Вы входите в машину, you sit in the car, вы сидитесь, but the load is still on your head. но груз еще на вашей голове. If prayer is the place where you are fellowshipping, communing, exchanging, Если молитва — место, где вы общаетесь с Богом, exchanging, и обмена происходит, after prayer your expression must change. после молитвы вы должны измениться. Remember Anna Помните Анна in the book of 1 Samuel? в первой книге, Первое царство? The day she went to the temple День, когда она пошла в храм. and Elijah told her, God has heard your prayer. И Илия сказал, что Бог услышал твою молитву. God did not talk to her. Look at the level of faith. God did not talk to Anna. It's Elijah who told her that God has heard your prayer. Посмотрите на веру. Бог сказал Илии, No, Илия сказал ей. Илия сказал ей. Не Бог ей сказала. Бог сказал Илии, а Илия сказал ей. God has heard your prayer. Бог услышал твою Scripture молитву. says her Писание countenance написано, changed. что ее лицо изменилось. So every time you pray, Поэтому каждый раз, когда вы молитесь, if you have really prayed, если вы действительно помолились, if you are not grumbling, если вы не ноете, if you are not complaining, если вам не грустно, if you are not complaining, если yes, вы не ноете, if you are not just swimming in your fears, если вы не плывете в страхах, after prayer, после молитвы your expression must change. ваше лицо должно поменяться. So prayer is communing with God. Поэтому молитва — это общение с Богом. I pray that from today somebody will change the way he's praying in the name of Я Jesus. молюсь, чтобы с сегодняшнего дня кто-то поменял, как молится. 2, 2. we must learn to pray according to divine rules. Мы должны научиться молиться по порядку, правилам. По Божьим правилам. I still repeat it every time I have the opportunity. Я снова скажу каждый раз. Success in this kingdom and when we are walking according to God's divine principle. Когда вы ходите по божественным Success in this kingdom, правилам, тогда success in this kingdom, успех в этом, успех в этом царстве, это когда мы ходим по Божьим правилам. We cannot get success if you want to do it anyhow. мы не сможем получить успех, если мы хотим делать, как мы хотим. You play football, there are rules. Если играем в You футбол, play есть volleyball, there are правила. rules. You play chess, there are rules. Мы играем в шахматы, есть правила. In the kingdom, there are rules. В Царстве Божьем есть правила. It's not enough to pray. Не просто достаточно молиться. Muslim pray. Мусульмане Witches молятся. pray. Wizard Колдуны pray.
молятся. People pray, Люди молятся. but we must pray according to the kingdom of God if we are praying to God. Но мы должны молиться по правилам, если мы молимся According to Богу. God rules if we are praying to God. Amen. По божественным правилам. Remember that from the from Job chapter 1 Помните Иоанна 1 глава, to Job 42. в Иоанна 42. From Job chapter 1 to Job 42. Иов 1 глава до Иов 42. Job has been praying. Иов молился. Job has been fasting. Иов постился. But it's only in Job 42 verse 10 that we see a turnaround. Но только в Иове 42, 10 глава 41 chapters. 42 глав. It's not enough to pray. Недостаточно просто We молиться. must pray according to divine Мы rules. должны молиться по божественным So I'm going to правилам. give us some of those divine rules this morning. Я дам нам какие-то некоторые принципы. Number Правила. 1, Первое правило. we must be born again. Мы должны быть новообращенные. We must be sure that our name are written in the book of life. Мы должны точно знать, что наше имя записано Remember, в книге жизни. prayer Помните, молитва is the communion — это общение between между God Богом and His children. и Его детьми. God Бог and His и children. Его детьми. God Бог and His и children. Его детьми. If I'm not born again, Если я не новообращенная, I'm not a child of God. тогда я не дитя Божие. Hello? John 3:3. Except a man Иоанна is born 3:3. again, he cannot see the kingdom of God. Иоанн- Если чадо Божие не новорожденное, оно не сможет увидеть Царство Божие. John 1:12. Иоанна 1:12. As many who receive him, Все, кто примут Его, he gives them the power to become children of God. Он дал силу быть чадом Божьим. Romans 8:9b. Римлянам 8:9. Romans 8:9b. Римлянам 8:9. If anyone doesn't have the spirit of Christ, Если у кого-то нету Духа he Божьего, doesn't belong to Christ. то он не Божий. And we pray in the name of Jesus И молимся во имя Иисуса by the help of the Holy Spirit. по помощи Духа Святому. If I'm not in that company, Если я не там, в этой группе, God will not hear my prayer. то Бог не услышит мою молитву. In simple words, Простыми словами, the only prayer that God hears from unbelievers единственная молитва, которую Бог услышал из неверующих, is the prayer of mercy. это молитва милости. Is the prayer of mercy. Молитва милости. They may pray, Они могут молиться, they may fast, они могут поститься, but God wants you first to be born again. но Бог в первую очередь хочет, чтобы вы были I know новорожденными. people are asking in their head, Некоторые спрашивают, but I'm getting result. но не получают результата. But I'm working, I'm blessed. Я работаю благословенно. Please, Пожалуйста, we should not be confused. вы не должны быть в смущении. Divine principles are for Божественные all. принципы для всех. See you a man diligent in his business, he will not stand before mere men. See you a man diligent in his business. Кто-то, кто добрый в работе своей, He will not stand before mere men, before simple men. он не будет стоять перед простыми людьми. He will stand before kings. Он будет стоять Any перед unbeliever царями. who does his work with excellence, Каждый верующий, который делает свою and работу, every unbeliever неверующий, который делает работу will очень excel. хорошо, он тоже далеко will have пойдет. good result. Будут добрые результаты. Amen. Аминь. But it doesn't mean that it's God who has answered that prayer. Но не значит, что Бог ответил на его молитву. Amen. Аминь. And the devil also do answer prayer, guys. Do you know that? Сатана тоже отвечает на молитву. Вы Hello. Do you know that the devil also answer prayer? знаете, сатана тоже отвечает на молитвы. He is the prince of this world. Он принц этого мира. He asked Jesus, Он спросил Иисуса: worship me and I will give you all, поклоняйся мне, и я дам тебе все, because they are be given unto. потому что все было дано. The fact that you are not born again И то, что вы не обращенные, and things are working, и что-то работает в вашей please don't жизни, say that it's God who is blessing you. пожалуйста, не говорите, что это Бог, кто Hello. вас благословляет. Amen. Am I communicating this morning?
This kingdom, there are divine rules. В этом царстве есть божественные принципы. Everything you are doing outside of the divine rule, I call it spiritism. It's not spirituality, it's spiritism. Спиритизм. How do you say it in English? Spiritism. You know now there are two things. There are spiritual thing and there are spiritism. Spiritism is those who do all jiggy, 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 jiggy without God. And spirituality when we do it with God. Amen. Есть духовность, когда мы делаем с Богом, и когда мы делаем без Бога. Amen. Аминь. 2. One, I say you must be born again. And I think that Первый, after мы the должны быть новообращенными. lockdown, after думаю, the что corona, После коронавируса everybody must just be ready for Jesus to come. все должны быть просто готовы, чтобы Иисус пришел. Because Jesus is coming soon. Потому что Иисус скоро придет. Amen. Аминь. Jesus is coming soon. Иисус скоро придет. Sooner than you think. Скорее, чем вы думаете. I think before going tonight to bed every night, ask God, Baba, is my name still in the book of life? Перед каждым раз, когда вы идете спать, спрашивайте Бога, если мое имя записано в книге жизни. The Lord will give us the grace to make it in Jesus' name. Пусть Бог даст нам милость, чтобы пройти до конца. 2. 2. You must not live a sinful life. Мы не должны жить греховной жизнью. I must flee from sin. Мы должны убежать от греха. John 9:31. Иоанна 9 глава, 30 John стих. 9:31. Иоанна 9:31. Now we know that God does not hear sinners. Но мы знаем, что грешников Бог не слушает. God does not hear sinners. Бог не слушает грешников. But if anyone is a worshipper of God Но кто чтит Бога, and does the will of God, творит волю Его, he hears him. того слушает. Means that if I'm in sin, Это значит, что если я в грехе, there's no communication. то нету общения. I'm just wasting my time. Я просто пустую трачу время. And I say the day are evil. И эти дни злые. Let us redeem the time. Давайте мы не будем терять время. Psalm 66 verse 18. Псалом 65, 5, Psalm 18. 66 verse 18. Псалом 65, 18. If I regard iniquity in my heart, Если бы я видел беззаконие в сердце моем, the Lord will not hear me. то не услышал бы If меня I keep Господь. sin in my heart, Если я продолжаю грешить God в will not сердце, hear me. то Бог не будет меня слушать. Proverbs 28 verse 9. Притча 28 I глава, told you it's a 9 стих. teaching, so there are many verses. Let the Bible speak for himself. Пусть Библия говорит. Proverbs 28 verse 9. Притча 28, 9. Whosoever turn his ear away from hearing the law, Кто отклоняет ухо свое от слушания закона, even his prayer is in abomination to the Lord. того и молитва мерзость. Proverbs 28 verse 9. Притча 28, 9. Whosoever turn his ear from hearing the Lord, for obeying the Lord, Кто отклоняет ухо свое от слушания закона, his prayer it is detestable to the Lord. того и молитва мерзость. Isaiah 1:15. Исайя 1, 15. Isaiah 1:15. Исайя 1, 15. And when you spread out your hands in prayer, И когда вы простираете руки I will ваши, hide my hands from you. я закрываю от вас очи мои. Even though you multiply prayer, И когда вы умножаете моления I will ваши, not listen. я не слышу. Your hands are covered with blood. Ваши руки полны Even крови. if you fast 3 days dry, Даже если вы 3 дня на сухую I will not listen. я не услышу. Because your hands are covered with blood. Потому что ваши руки полны крови. Even if you bring Thanksgiving offering, I will not take it. Because your hands are covered with blood. Hey, anyone who wants to have a free line with God Если must вы run хотите away from иметь sin. чистую линию с Богом, вы должны убежать от Run away греха. from sin like you are running away from coronavirus. Убежать от греха, как вы убегаете от коронавируса. Some people during the 3 months of quarantine, they did not come away. They were ordering everything online. Некоторые люди через корону, они не убежали от греха, а все делали онлайн. But the way we love sin, we love sin. Так как мы любим грех, May God help us in Jesus' пусть name. Бог помилует нас. If we were running away from sin like we are running away from coronavirus, I think our country will be better. Если мы бы убегали от греха, как мы убегаем от коронавируса, то наш народ был бы легче. 3. 3. Prayer must become a lifestyle, Молитва должна быть обычаем. an всей habit. жизни. Prayer must be an habit. Она должна быть привычкой.
Prayer must not be an event Молитва — это не что-то, что происходит that you are praying only when you come to church, только когда мы приходим в церковь, or when you had a bad dream that witches were pursuing you in the dream, или когда был плохой сон, or when you have challenges, или когда трудности, or when you are called to minister that week you will fast and pray because you will minister on Sunday. или когда вы будете служить, и поэтому поститесь и молитесь. Daniel 6:10. Daniel 6:10. Таня 6:10. Now, when Daniel knew that the writing was signed, Даниил же, узнав, что подписан такой указ, he went home пошел в дом свой, and is in upper room. He, окна же в горнице его with his window open toward Jerusalem, были открыты против he Иерусалима. knelt down on his knees И он 3 раза в день преклонял колени 3 times a day and prayed and gave thanks before his God. и молился своему Богу и славословил его, как это делал он и прежде того. Let's pay attention to the last term. As was his, how was his habit, I was doing Как every это day. делал он прежде того. Let's see the Каждый example день. of our Lord Jesus. Давайте посмотрим на Иисуса. Luke 5:16. Лука 5 глава 16 стих. Luke 5:16. Лука 5 глава 16 стих. He, Но он so he himself often withdraw into the wilderness and pray. Но он уходил в пустынные места и молился. Often withdraw himself. Он часто уходил. The Son of God. Сын Божий. The Son of God. Сын Божий. Man without sin. Человек без греха. But he knew that for me to succeed, Но он знал, что чтобы у меня был prayer must успех, be a custom. молитва должна быть привычкой. Matthew 14:23. Матфея 14 глава 23 стих. And when he had sent the multitude away, he went up into the mountain apart to pray. И отпустив народ, он взошел на гору помолиться So we say three, наедине. prayer must be a custom. Молитва должна быть привычкой. 4, 4. my prayer must be based on the word of God. Молитва должна быть основана по Слову Божьему. We pray a lot. Молиться много. We pray a lot, Много молимся. but we don't pray according to the word of God. Но мы не молимся по Писанию. We pray according to our desire, Мы молимся на основании наших нужд. and that's why sometimes when we pray, we don't see result. И тогда, когда мы молимся, мы не видим результат. Let me take a simple example. Я скажу простой пример. If a sister in this church start praying that Если If- сестра начнет молиться, Father, let Mommy Michelle go to heaven because I will marry Pastor Daniel. отец, But this is the type of prayer we are praying when we are going out with somebody's husband. молитва про если это будет мой муж или жена. No, this is the type of prayer we are praying when you are going out with somebody's husband and you are praying that the woman should die because you. This is the type of thing we are doing. Некоторые молятся, чтобы человек умер, если это не будет их жена или муж. Listen, you know that your business is not godly, but you say, Father, bless my business. I am going. Father, bless this Вы business. знаете, что ваш бизнес не Божий, но вы молитесь: Бог, благослови мой бизнес. Hello. We must pray according to the Мы word of должны God. молиться по основанию Писания. So before starting praying, Перед началом молитвы the best thing to do самое лучшее, чтобы сделать, is to slow down. это чтобы Slow down. помедленнее стать Look for Bible verses. и искать стихи в Библии. What is your need? Какая ваша нужда? What is the word of God saying according to those needs? Что Слово Божие говорит по основанию этих нужд? And now with those Bible verses, И с этими стихами you can boldly come before the вы Lord. сможете в уверенности прийти перед Богом. Psalm 138 verse 2b. Псалом 137,
Б, 2b. Psalm 138, verse Псалом 2b. 137, 2. Remember that God has magnified His word Помни- above His name. Помните, что Бог увеличил свое слово над своим именем. So every time I'm coming before God, Каждый раз, когда я прихожу перед Богом, I must come with the word of я God. должна прийти со Словом Божьим. I must come like a lawyer. Я должна прийти как адвокат. Isaiah 1:18 says, Исайя 1:18 Isaiah говорит. 1:18, Исайя 18. 1:18. Come now, Тогда придите let us reason together, says the и Lord. рассудим, говорит Господь. Come now, Тогда let us settle придите this matter based on my и рассудим по on, основанию, on the word of по God. Писанию. I'm praying for healing. Я молюсь за исцеление. Psalm 103, verse 20. Псалом 137. Psalm 03, verse 20. He sent His word healed them and delivered them from destruction. 1 Peter 1:2. 2:24. By His stripe I'm healed. Петра по 1 Peter 2:24. 1 Петра 2, 24. I take it, Father, Я беру это слово, Отец, I'm sick. я болею. This is what you said. Это то, что ты сказал. This is what you said. Ты сказал. I am healed. Я I am исцелена. standing by on your word. Я стою Your на word твоем said Писании. it. Твое слово Even if I'm говорит going это. to pray later in tongues, I Даже have a если- sure foundation. Даже если я буду на иных языках говорить, у меня есть основание. Remember, Помните, God watches over His word to perform it. Бог смотрит на свое слово, чтобы исполнить. So when I bring the word of God, Когда я приношу Слово God's Божье, hands are tied. Божьи руки, они связаны. I think this morning I will finish. Last one. Я 5. 5. Prayer must be done in faith. Молитва должна быть сделана с верой. Prayer must be done in faith. Молитва должна быть по вере. Job has been praying from, I told you, from Job chapter 1. Я говорила уже, что Иов с 1 главы молился. It's only in 42 that Job started seeing the result of his prayer. Только в Иов 42 главе он увидел результат. Even before the calamity, Job was praying. Даже прежде, чем упадок, Иов молился. But when I open my Bible in the book of Job 3, verse 25, Но когда я открываю написание Иов 3:25, Job 3, verse 25, Иов 3:25, and Job himself says, Иов сам сказал: For the thing I greatly fear «Ибо ужасное, чего я ужался, is what came upon me. то и постигло меня, The thing that I was worried about и чего я боялся, is what happened to me. то и пришло ко мне». Does it mean that every time Job was doing sacrifice, he was afraid that something will happen to his children? Это значит, что каждый раз, когда Иов жертвовал, то он боялся, что что-то случится с детьми. And remember what the Bible says in Proverbs 23, verse 7. Помните, притча 23 глава, 7 стих. Proverbs 23, verse 7a. Притча 23, 7а. As a man thinks in his heart, Потому что каковы мысли в душе его, so it is. таков и он. So those hidden fears Те спрятанные страхи have the power имеют силу, to attract чтобы привлечь the thing I fear. то, чего ты пугаешься. Last Bible verse, James 1, 6 and 8. James 1, 6 and Яков 8. 1, 6 по 8 стих. But let him ask in faith, Но да просит с верою, without doubting. немало не For he who сомневаясь, doubts потому что is like a сомневающий wave of sea, подобен морской driven волне, and tossed by the wind. ветром поднимаемой и развиваемой. Let's pay attention to the next verse. For, let's read it together. Давайте вместе почитаем. For let not that man suppose Да не that. думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Next verse. Человек с двоящимся мыслями не тверд во всех путях своих. It's very important Очень важно to have peace in our heart, in our mind before praying. иметь мир в нашем сердце и уме, прежде чем мы молимся. Before starting pleading with the Lord. Перед тем, как мы начинаем просить Бога. I see say that they are evils. Я говорю еще раз, что дни злые, That they are short.
Дни короткие. We don't have time anymore. У нас уже нет времени. So you don't have time to waste У нас нет времени, not praying according to the rule. чтобы не молиться по правилам. So every time you want to go into God's presence, Каждый раз, когда вы хотите войти you в want to Божье achieve присутствие, something. вы хотите чего-то достичь. So what I usually do, since I understood this thing, Когда я поняла это, я начала так делать. until there's peace in my mind, I don't start talking with God. Пока у меня мир в уме, я не начинаю говорить с Богом. That's where worship comes. Тогда нужно You поклоняться. worship Ты God. поклоняешься You Богу. lift God. Понимаешь You Бога. magnify God. You shut Возвеличиваешь off your Бога. ears. You shut off your ears. Ty Ты zakrywają swoje uszy to the distraction, to the anxiety. к страху, You focus on и Jesus. ты только думаешь You об see how Иисусе. God has been И faithful. видишь, какой You see верный how in Иисус, 7 days как Он помогает, He created the world. как Он with 7 дней nothing. сотворил мир. You без see ничего. Moses open the Red Sea, Как Он открыл море. and the children of Israel are passing dry. И дети Израиля прошел. You see сухую how землю. Scripture says Мы видим, как Писание that from написано, dry bones, что из сухих костей dry bones became an сухие army. кости стали The bones came together. полчища. The flesh were Они- added. Они пришли вместе. Flesh was Они added. встали. Veins were Плоть- added. плоть Artery were добавилась. added. They started walking. И они They начали went to fight. работать. So you so much magnify God Ты настолько увеличиваешь Бога, that around you there's quietness, что вокруг тебя есть тишина, there's peace. есть мир. Then Тогда you can start praying. ты сможешь начать молиться. Then Тогда the way is open. путь открыт. Choir, please come out this morning. Хор. You are the pillar that holds my life. Let's be standing this morning. Давайте встанем. I don't know where you are still missing, where you still need to repair. For some of us, we really need to be born again. We've been coming to church. We are not born again. For some of us, we need to repent from our sin. Remember, the prayer of a sinner is an abomination. Помните, что грех — это мерзость. For some of us, we need to learn to connect. Для некоторых из нас нам нужно научиться привязываться. Jesus is here this morning. Бог здесь этим утром. Begin to talk to the Lord. Начните говорить с Господом. I don't know your need, Я не знаю вашей нужды, but God is able. но Бог, Он The God who can способен. bring dry bones to life. Тот, кто может The привести bones сухие are кости, dry. и чтобы они He стали adds the живыми. flesh. Он добавил He плоть, adds the arteries. Он He добавил adds the veins. вены, He put the blood. Он He put the вложил eyes. кровь, Он He вложил put the глаза, nails. He put the hair. и I don't know what is your challenge. Я не знаю, какая Enter ваша the трудность. holies of holy this morning and present that need before the Lord. Увеличьте You Бога. are the pillar. Some of us need to burn bridges, burn the bridges. Let God be your only option. Your only option. You still have many options. Father, if I'm not married before 30, I will marry a non-believer. No, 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 no. Если я не выйду замуж за верующую, я выйду замуж за неверующую. Father, if you don't give me a job before the end of the year, I will start doing an ungodly business. No, Если ты мне no. дашь Burn the bridges, burn the bridges. начну делать плохой бизнес. Нет. You are the pillar that holds my life. Ekataya makala makasanta la magodo gogadegaga. Epaka santa yaga kete yegeregaga. Eyala kasanta kataya bada. For some of us, prayer must become a lifestyle. Father, the grace to pray, the grace to pray, the grace to pray. I don't only want to pray in church, the grace to pray. The grace to pray, the grace to pray.